Добрый день, уважаемые дамы и господа. Сегодня мы собрались в этом офисе в гостинице «Космос» для очень интересного проведения мероприятия. Это часть большого арт-проекта «Вдоль Великого Шелкового Пути». И огромная благодарность его организаторам. Это и представительство Республики Башкортостан при президенте Российской Федерации. Это ассоциация «Кваль Италии» с центром в Милане в Италии. И это ассамблея народов России и ассамблея народов Евразии, чья учредительная конференция состоялась совсем недавно. И я с удовольствием передаю слово коллегам. Николинка, пожалуйста. Добрый день. Меня зовут Николинка Николова, я художественный руководитель итальянских художников. Я хочу говорить итальянский языку, потому что моя русский нехорошо. Quindi, io sono molto felice di essere qua oggi, perché abbiamo portato insieme a noi degli artisti italiani che rappresentano l'arte italiana moderna, contemporanea, che è molto diversa da questa che noi abbiamo visto qua in questi pochi giorni. Per questo motivo pensavo che le due diverse realtà, quando si incontrano in questa strada insieme, possono trasmettere la propria cultura uno all'altro per avere anche un modo di andare avanti insieme, non soltanto nell'arte ma nella vita vera e propria. Очень счастлива быть здесь и представлять вместе с итальянскими художниками это мероприятие, потому что это современное искусство, и мы все вместе следуем одному верному пути. Я приветствую вас. Я приветствую вас. Да, правильно. Io sarò felice se voi venite a vedere la nostra mostra che si tiene da stasera in Galleria Beliaevo. E qui sono esposti anche una parte delle opere degli artisti che espongono anche in Galleria Beliaevo, che sono messi anche all'asta. Сегодня состоится выставка в Беляево, куда нас приглашают. И то, что было здесь, это часть из тех работ, которые будут представлены в галерее Беляево. Che sono sempre messi all'asta benefica. Которые всегда вместе. Oggi. Сегодня. Сегодня будут также в Беляево, да? Oggi. C'è la mostra, l'inaugurazione della mostra Dol Velikava Šelkova Puti a Galleria Beliaevo, ma oggi i nostri pittori, i nostri quadri sono stati anche presenti qua a questa asta benefica. Сегодня также были представлены работы здесь и авторы итальянские на нашем мероприятии. Добрый день. Buongiorno a tutti Buongiorno a tutti e grazie per seguire questo nostro progetto. Vorrei ringraziare tutte le persone che sono a questo tavolo per il sostegno che hanno offerto a questa nostra iniziativa. Добрый день всем, очень рад приветствовать всех присутствующих, кто поддержал эту инициативу и участвовал в мероприятии. È un progetto che abbiamo costruito dopo anni di collaborazioni e di scambi culturali internazionali. Ed è un progetto che, dopo essere stato presentato in conferenza stampa alla TAS qui a Mosca nello scorso mese di dicembre, da oggi comincia il suo percorso espositivo. Questo мероприятие шли много лет, готовилось с декабря по июнь и наконец-то готово представить.
cominciamo da Mosca, cominciamo dalla capitale della Federazione Russa, perché riteniamo che la Russia abbia un ruolo centrale all'interno del macrocontinente euroasiatico. Мы начинаем с Москвы, потому что это центр континента. Континенте евроазиатико. Между Европой и Азией и пойдем дальше. Il percorso nostro espositivo è un percorso sia di arte e di cultura, ma anche di confronto fra i governi, le istituzioni e il business. Это такое сотрудничество правительства, бизнеса и культуры. Questo perché potendo collaborare insieme e creando degli scambi insieme, possiamo fare insieme un percorso di sviluppo e di progresso. Потому что мы можем делать вместе хорошие дела, можем делать проекты, можем делать много вместе. Dopo la mostra di Mosca, di questi giorni, di questo mese, l'appuntamento si sposterà a San Pietroburgo, poi verrà in Italia e successivamente in Cina, facendo così tutto il percorso della Via della Seta. После Москвы пройдет выставка в Санкт-Петербурге и далее в Италии, poi in Cina. Далее в Италии, потом в Китае. Китай. Quindi seguiteci, venite a vedere le nostre opere d'arte, cercate di capire che cosa, come vogliamo presentare noi stessi alla Russia e al mondo e come il mondo vuole presentare e come il mondo vuole percepire la Russia di oggi. Таким образом можно посмотреть, как презентуется Россия в других странах и non so cos'è. Come l'Italia di oggi vuole presentarsi e come ci piace recepire le opere d'arte dei russi. L'Italia può presentarsi nel mondo e la Russia può presentarsi anche. Grazie. Grazie. Я хотела от имени башкирских художников поблагодарить всех организаторов и идейного вдохновителя нашего семья Фанера. И, конечно, я была сегодня очень тронута началом такого первого раз проекта международного уровня, где наши художники могут представить свои работы хозяину площадки. Это империум. Можно империум, да, группа. Директором Игорем Мининым. Игорем Мининым, потому что очень не только предоставил площадку, но еще помог такое, в общем-то, огромное дело. Не каждый способен на такой шаг, чтобы предоставить лекарства, то есть его продукцию на 200 тысяч, потому что в этом проекте у нас тоже был благотворительный фонд, сейчас только состоялся, и я знаю, общаюсь с этими людьми, знаю, как это дорого и очень важно. Вот. И, конечно, я благодарна нашему правительству, нашему полномочному представительству, потому что всегда нас поддерживают, нас как художников, творческих людей. И спасибо, и дай Бог, что у нас будет дальнейшее сотрудничество, и мы сможем как-то тоже помочь всеми силами, сколько возможно, может быть, вам мы как-то понадобимся, также и вам, и в общем, спасибо. Уважаемые коллеги, от имени председателя Совета Ассамблеи народов России от себя лично хочу поблагодарить и поприветствовать в лице называемого Фанера гостей из Италии. Хочу поблагодарить за сегодняшнее великолепное мероприятие, которое организовали Imperium Group. Imperium Group является одним из партнеров Российской общественной организации Ассамблеи народов России. Мы работаем уже 19 лет, реализуя национальную политику Российской Федерации. И как раз 28 мая провели первый съезд Ассамблеи народов Евразии. Были представители из 60 стран, были 1700 делегатов. Эта площадка создана для того, чтобы обменяться мнениями
нашими партнерами, нашими друзьями, кто любит Российскую Федерацию. Рабочим языком этого съезда был русский язык. И очень многие наши партнеры говорили о том, что они изучают с удовольствием русский язык. Я хочу сказать, что культура и искусство снимает те барьеры, которые образовались. Я абсолютно уверен, что придя в Россию, изучая культуру и традиции Российской Федерации, наших друзей будет как можно больше. Я хочу поблагодарить за сегодняшнее мероприятие. Хочу сказать, что у нас в России очень много хорошей, доброй традиции. Одним из таких традиций является помощь малоимущим. Уверен, что этот проект будет развиваться и будет таким хорошим помощью для нуждающихся. Еще раз сказать большое спасибо организатору и Игорю Васильевичу, что предоставил такую площадку. И не только предоставил, но и внес значительный вклад в наш фонд детей, помощи детям, наркоманам. Вот. Я думаю, после нашей встречи с Лизой, народной дипломатией между Мираном, Москвой, Уфой и Топикино, будут крепнуть, и до следующих встреч на этом поприще. Да здравствует наша народная дипломатия. Спасибо. Спасибо. Еще раз хотел бы поблагодарить всех участников выставки. И я думаю, что наши партнеры, партнеры Imperium Group, партнеры Конвента национальной безопасности, здоровья, инновации, во всех городах, это уже больше 200 городов в России, странах бывшего Советского Союза, в Европе и сейчас уже во многих азиатских странах поддержат эти начинания, и мы с удовольствием также в регионах будем поддерживать мероприятия, направленные не только на укрепление физического здоровья, но и на укрепление здоровья духовного. Спасибо большое, и от лица всех, наверное, участников я еще раз всем желаю здоровья прежде всего, и здоровья физического, здоровья духовного и здоровья финансового. Спасибо.